Всем привет! Это канал Проверенные Рецепты. И сегодня мы с вами будем готовить карпов в сметане. Вот мы сегодня пошли с семьей на рынок сходили и купили вот такого вот красивого карпа. Карп зеркальный. Выбирали, видите, меньше чешуи, меньше нужно усилий, дабы его очистить. Красавец такой. Приготовим, будет очень вкусно. Кто хочет, присоединяйтесь к нам и будем вместе готовить. Так, и вот мы почистили нашего карпа. Такой красивый. Он уже чистенький внутри. Э, так, по просьбе мужа оставили для красоты плавники. Будем э, выпекать с ними. Так, теперь нам нужно укропа. Ну, не знаю, веточек, наверное, 5-6 на любителя, кто сколько любит. Любите много, лишь много. Э, любите мало-мало. Можете вообще не добавлять 2 столовые ложки сока лимона, полторы чайные ложки соли, чайная ложка перца молотого, 2 зубчика чеснока. Ну и здесь у меня пол пачки сметаны. Это получается где-то грамм 200, 15 процентов. Ну можно любую жирность брать. Так, что мы делаем? Мы делаем. Мы протерли хорошо нашу рыбку. Берем бумажное полотенце. Так вот хорошо промакиваем нашу рыбку. И теперь нам нужно сделать разрезы по крепту чтобы она у нас равномерно приготовилась, и косточки тогда будут разваренные такие, не так будут чувствоваться. А как мы? Вот сделали мы такие разрезы с одной стороны. Сейчас мы перевернем ее и будем такие же делать с другой стороны. Еще хочу сказать, рыба у меня где-то на кило 800. Килограмм 800 грамм. Итак, мы вот разрезали нашу рыбку. Теперь берем сюда. И наливаем вот так вот хорошенько сок лимона. Как бы маринуем ее. Соки лимона. Так, и внутри тоже нужно. с другой стороны. Наливаем. Вот так вот. Наливаем сок. Теперь берем соль и вот так вот ее хорошенько солим с двух сторон. И внутри тоже нужно хорошо посолить. Стираем. И сюда я сразу буду перчик. Насыпаем перчик. Вот так. Сразу буду насыпать. И перец. Так, и берем сюда в серединку, бросаем соли. У нас у нас от сока лимона побелела видите немножко так пока у нас то она так маринуется мы берем нашу сметану вот мы купили такое приспособление для чеснока сейчас будем пробовать вместе с вами как оно действует Ложим чеснок вот так вот да? Так по ходу дела хочу вам рассказать, обнаружили, что эта штука не хорошая штука. Короче, никуда она не годится. Чеснок она не протирает. Вот эта вот крышечка, она не дает, нету и места, если здесь зубок чеснока, нету и места, куда его дальше продавливать. Она ничего не трет, поэтому мы натирали своей чеснокодавкой, уже, которой давно пользуемся. Если будете такую штуку надумаете брать, не берите. Ерунда. Так, чеснок. Мы сейчас перемешиваем. И добавляем сюда же зелень нашу. Так, еще, пока вы готовите рыбу, духовка у нас должна быть на 250 градусов уже включена она у нас должна хорошо разогреться. Потому что если она будет сразу выключаться вместе с рыбой, рыба не пропечется равномерно. Вот мы перемешали и добавляем сюда немножко соли. теперь берем противень и фольгу. Смотрите, фольга у нас должна быть без дырочек. Вот у нас рыба такая большая. Поэтому нам надо отмерить ее в два слоя я буду брать маску фольгу. И, наверное, что-то придется нам кости крыла. В два слоя сейчас будем смотреть, если у нас места хватит на надо то мы будем хвост оставлять, если не хватит, не будем оставлять. Вот у нас немножко не хватает. Так, решили хвост мы все-таки укоротить. Теперь берем нашу сметану и вот так вот щедро мы мажем нашу рыбку. Каждый сюда, каждый надрез. Мы щедро смазываем. И так мы делаем всю рыбу с одной стороны, потом переворачиваем, делаем с другой стороны так само и внутри хорошо сметаной мы ее смазываем. Итак, рыбу мы нашу щедро смазали. Мы, наверное, возьмем еще фольгу для того, чтобы накрыть ее сверху в хорошо промазанное. На фольге нигде не должно быть дырок, потому что потом сок будет весь вытекать на деку, и она у вас не будет такая сочная. И вот так мы аккуратно ее закрываем. Теперь вот эти вот края Сверху, с этой стороны, так и все наверх, вот так вот. Если у нас будет сок, он не должен вытечь вот так вот, Он должен остаться внутри. с нашей рыбой. Вот, вот. Все, вот так нашу рыбу мы отправляем в духовку. Только теперь температуру сбавляем до 180 градусов и готовим ее в районе часа. Потом посмотрим в дальнейшем, как у нас вышла наша рыбка. Ставлю на срединку сейчас у нас духовка 250. Теперь я ставлю на 180 и таймер навожу на час. Все, приготовиться увидимся. Пока-пока. И вот прошел час, наша рыбка запекалась. Потом, после часа, мы еще полчаса подержали ее с открытой фольгой сверху. Она зажарилась. Посмотрите, какая красивая получилась у нас рыбка. Кому понравилась наша рыбка, Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, смотрите еще видео, еще много-много есть вкусного и будет вкусного у нас на нашем канале. Приятного аппетита, всем пока-пока!